Добрый день. Бывает такое, что надо сделать из такого штуцера, ну, здесь будет резьба дальше, вот здесь нарезана, вот, приварного, вот, под трубу, вот такой вот радиусный, а фрезерного станка нету. Сейчас покажу, как это делается на токарном станке. Есть такая вот приспособа, вот. Ничего сложного нету в ее изготовлении. Вот. Вот на такой приспособе мы делаем из такой штучки вот такую вот с радиусом. Вот. Единственное, надо иметь еще такие проставочные кольца для регулирования диаметра вот этого диаметра. Вставляем. Вот. И зажимаем болтами. Вот с двух сторон. Все, никуда оно не денется. То есть кольцо регулирует радиус больше, меньше, ну, до определенного момента. Вот. Дальше устанавливаем это все на токарный станок и протачиваем, просто растачиваем его. И здесь образуется радиус. Сейчас посмотрим. Вот приспособа установлена на станок. Начинаем расточку. Вот такая приспособа. Здесь внутри расточена. Вот. Ну, ничего сложного в ее изготовлении. Вот, наварить здесь любой диаметр, вот, ну, подходящий, вот, расточить вот и все. Вот, цельно. Вот, сюда идут проставочки, вот такие колечки разной толщины. То есть в зависимости какой вам диаметр нужен. Вот такие вот. В общем, ничего сложного нет в ее изготовлении. Вот. Ну, очень удобно и очень быстро делать радиусы. Вот. Для более крупных деталей есть еще вот такая вот приспособа. Вот, тоже вот это все снимается, вставляется покрупнее вот в диаметре, вот. То же самое. Зажимается патрон. Вот. Ну, вот так вот.
ставьте лайки, подписывайтесь. Вот, будем снимать еще. Все, всем пока.